Колокола сегодня установили на храме Александра Невского. Строительство кирпичного храма на месте деревянного, который сгорел, длится 3 года. Рабочим еще предстоит сделать внутреннюю отделку и установить окна и двери. Но на Пасху из строящегося храма раздастся колокольный звон. Репортаж Анны Рожковской. На 15-метровую высоту колокола строительным краном подняли еще осенью. После этого достроили кирпичное навершие. Сейчас, когда стройка завершена, рабочие приступили к установке колоколов. Все 9 колоколов – дар благотворителя, который просит его имени не называть. Отлиты они в Екатеринбурге. Небольшие, 100-килограммовые, установили быстро. А вот поднять наверх 2 главных колокола оказалось непросто. Держи, чтобы она не крутилась, потом вертеться будет. Самый тяжелый колокол весит 350 килограммов, второй чуть поменьше. Вес, да, вес. Ну вот второй благовес, у него 300 килограмм вес. То есть, лебедка, в принципе. Те, кто работает железом, знают, что это немного. Высотными работами занимаются 4 рабочих. Все они прихожане и строят храм по личной инициативе. Для нас эта работа первый раз, поэтому здесь пришлось немножечко посмотреть обычную простую механику, наверное, за 8 класс, да? Помогает рабочим на колокольне и сам настоятель храма. Осталось, собственно говоря, немного закрепить языки. Ну и, конечно же, необходимо их потом настраивать. Вот первый. Настраивать, но я думаю, что уже это следующий этап. Кирпичный храм строят на месте сгоревшего. 3 года назад пожар полностью уничтожил деревянную церковь. Экстренная ситуация проявила неординарные качества хабаровчан. Люди разбирали завалы и несли деньги. На стройку пожертвовано 4 миллиона рублей. Построить решили каменную копию сгоревшего храма из кирпича цвета слоновой кости. Практически все основание храма состоит из именных кирпичей. Их тут довольно много – 1570 штук. Стоил кирпич недорого, всего 500 рублей. И на нем сразу можно было написать свое имя. Наталья, Алина, Марина, Макс, Татьяна. Давай. С установкой колоколов рабочие торопятся. В храме решили, что на Пасху со строящегося храма уже раздастся колокольный звон. Первыми же звонарями стали сами рабочие. Достроить и открыть храм хотят к концу года. Правда, денег на внутреннюю отделку и окна пока не хватает. Анна Рожковская, Станислав Михайлов для программы «Новости».